Привет, друзья! Сегодня мы поговорим о празднике Lag-BaOmer. И какой же Lag-BaOmer без костра? Поэтому у вас у всех, кто хочет сегодня со мной порисовать, есть черный лист бумаги А4 формата, на котором мы будем рисовать сегодняшний наш костер. Еще нам понадобится простой карандашик, резиночка, линейка и обязательно белая гелевая ручка, которая у вас есть. Можно рисовать белым карандашиком, который есть в цветных карандашах. Можно рисовать гуашью. То есть выбираете то, что просто белой гуашью вы можете то же самое сделать кисточкой. Будет чуть-чуть по-другому, чем у нас, но эффект будет тот же. Так, первое, что мы делаем. Вот здесь в центре листа нам надо расположить звезду Давида. И для этого нам надо будет линейка. Мы отмечаем сверху. Там, вы смотрите, каждого будет свое. Там сверху чуть больше, снизу чуть меньше. И обязательно находим центр листа. И вот когда мы нашли центр листочка, мы проводим линию. Вам будет очень плохо видно. Вы как бы потом сами сориентируетесь. Просто Маген Давид это как бы треугольник, перевернутый один вверх, один смотрит вниз. И между собой они соединяются. Вот эти центры мы выбираем размер. И это будут верхушечки. Дальше, отступая, рисую. И вот от центральной линии, например, у меня тут будет 3 сантиметра и 3 сантиметра. Это вверх. Столько же, например, 1,5 сантиметра. 1,5 сантиметра. Тоже 3 в центр и сюда. То есть, чтобы от центральной линии вправо и влево у нас было одинаковое расстояние. Теперь соединяем. Первый треугольник. Второй треугольник. Уголочки обязательно должны выходить чуть выше. И когда она у нас получилась полностью, теперь мы добавляем ей толщину. Чтобы это красиво смотрелось, можно сделать, например, толщину поверху вот так добавить. Можно внутри. Кому как нравится, у кого насколько вот этот кончик нижний получился, большой или маленький, там вы смотрите. Но я не хочу ее сильно увеличивать, поэтому я сделаю ее внутри. Там какие-то там 5 миллиметров. Получается такой же треугольничек мы рисуем, только меньше на 5 миллиметров внутри или снаружи, значит, больше. Тут я не угадала немного, надо подправить. Карандаш резиночкой хорошо вытирается, ненужные линии можно потом все стереть. Теперь мы начинаем наш костер оформлять. Мы берем, отступая немножечко от этой звезды вниз, начиная вот тут по центру вылаживать такую нижнюю часть костра. И здесь у вас как бы огибая Маген Давид, вот так раскрываем в сторону такие пламени язычки. Пошли сюда эти язычки вокруг. Как бы подсвечиваем нашу звезду. И собираем дальше. Здесь мы шли в стороны, и потом все-таки верх костра должен уменьшаться. Поэтому здесь можно расширять, добавляя какие-то языки пламени пошире, побольше. Кверху они будут поменьше, поуже.
Смотрите, они сами вам покажут, куда идти. Это направление у каждого будет по-своему немножко. Там соединяя 1, 2, 3 вместе. Или отдельно можно по одному, как бы так добавлять. И сюда к верхушечке сделать его чуть побольше. Дальше здесь внизу обязательно нам надо положить дрова. И вот здесь мы нарисовали, тут был конец, где у нас начинался костер. А вот здесь нам надо выложить бревнышки. И выложим мы их вот так полукругом. Не ровно, ровно будет некрасиво и неправильно, а полукругом. Начиная вот центральная. Потом немножко можно делать овальчик больше. То есть поворачивается наш круг, и при повороте он становится овалом. И вот так туда идут бревнышки. Бревнышки тоже вот так соединяются, потому что в перспективе как бы туда лежат. Рисунок очень упрощен. Поэтому мы не будем здесь вырисовывать там какие-то мелкие веточки или еще что-то. Мы делаем большие, крупные, красивые части. Как бы прям можно, если делая аппликацию, можно прям каждую из этой части вырезать и разобрать на запчасти. Здесь вокруг мы можем сделать такие искорки, как бы маленькие звездочки, как снежинки, или эти же наши треугольнички, как Маген-Давиды маленькие, от костра идут такие искорки, только в виде звездочек. То есть треугольничек рисую маленький вниз и на него налаживаю треугольничек вверх. Только не вылаживайте их в одну линию. Это же как искры, они не будут у вас выстроены в ряд, они будут разлетаться в разные стороны, поэтому больше, меньше. Смотрите, чтобы они не были одинаковые и не строились где-то в линию. Вот здесь украсим боковую часть флажками. Небольшие треугольнички такие, сколько там у вас влазит. Можете сделать более натуральный костер и, например, сделать какой-то маленький пейзаж, там нарисовать полянку, дерево, кустик какой-то и рядышком вот этот костер этой же техники белой ручкой или белой гуашью или белым карандашиком на черном листе бумаги. Вы его можете вообще использовать в любой другой работе, которую мы делаем. Каждую, в принципе, работу можно под это приспособить. Все, наш рисунок готов. Начинаем теперь к его разукрашиванию. Diamonds on my shoes, I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen. That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much would a chuck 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 woodchuck could chuck wood? How much would a chuck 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 woodchuck could chuck wood? How much a chuck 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 woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh, such an endless lumber stuck in a place where there's no love. I'm not someone to trust. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck woodchuck could chuck wood? How much a chuck chuck woodchuck could chuck wood? How much a chuck chuck woodchuck could chuck wood?
much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen. That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh, such an endless lumber stuck in a place where there's no love. I'm not someone to trust. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. I got diamonds on my shoes. I got temper like a fuse. I'm so good in the woods, stealing money, Robin Hood. You need to stop and listen. Work that body, go twisted. Stop and listen. That bitch is crazy. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. How much a chuck chuck chuck? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. They try to catch me, but I'm watching them burn from up above. A villain on the run. Oh, such an endless lumber stuck in a place where there's no love. I'm not someone to trust. How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Woodchuck could chuck wood. Woodchuck could chuck wood. Итак, друзья, наша работа окончена. Вот что у нас получилось. Это очень легкий и необычный рисунок, который вы можете сделать сами.
Посмотрите, на что я хочу обратить внимание, что мы не закрашиваем полностью весь черный этот тон, а где у нас идут язычки, я вот так, например, их обвожу, а потом кончик и нижнюю его часть, верхушечку этого язычка и низ. А здесь легонечко прохожу, чтобы оставались эти черные пробелы, как бы просвечиваясь. Где-то можно добавлять яркости, пройтись второй раз. Там уже подсохло, только не сразу, а оно должно у вас немножко подсохнуть. Например, хорошо ручка впиталась у вас. И еще раз где-то по кончикам выделить самые белые места. Но не надо все прям закрашивать вот так, забивая. Оно у вас будет очень, как бы двухцветное. Так как у нас рисунок двухцветный, черный и белый, то когда мы оставляем вот эти темненькие пробелы, у нас получается между ними полутон. То есть у нас есть и свет, и тень, и полутон. И тогда рисунок более смотрится живым. Вот эти бревнышки я не довожу до костра, оставляя как бы там внутри теневую какую-то часть. И тоже они туда уходят. И не надо, выделяем только переднюю часть бревнышка. Здесь мы можем накрутить таких как колец на бревне. Просто вот так спиральку по кругу раз. И все. Дальше вокруг я вот так сделала травку. И звездочки, точечки какие-то, палочки. Это у меня вокруг искры костра. Все. Лишний карандашик можно вытереть, кому там он мешает, он нам уже не нужен. Если там подтерли, можете еще раз вернуться, где-то что-то подправить. И получить такой оригинальный рисунок. Все, всего доброго, до новых встреч. Пока.